мы э, всю нашу команду создавали постепенно, знаете, как снежный ком. То есть мы начали с того, что мы сами, вот я и моя жена, мы развозили помощь. Э, ко мне на парковке одного из торговых центров подошел парень, который смотрел мои видео. Он тоже блогер. Вот. Он говорит, Сан Саныч, мы вас знаем, мы хотим вам помогать. Потом еще ребята присоединились, еще э, наши друзья. А потом мне вот э, написал в Инстаграм владелец Ким Кафе. Он мне написал, что кафе все равно пустует, оно закрыто. Война. Вот. И давайте, может быть, как-то совместно. То есть, как-то, мои спички, ваши дрова, или как-то так, да. То есть, ваши продукты, наша готовка. больше знаете не то что э, не как там сотрудники да мы как друзья как наверное как родственники изначально так было как говорится добровольно если хотите чтобы дома не сидеть да там не скучать и не, не загоняться в этой ситуации можем типа хоть как-то отвлечься и мы так вроде начали до сих пор продолжаем тем же самым заниматься абсолютно бесплатно. И ребята там не требуют с меня никакой оплаты и труда. Готовим первое обязательно на мясном бульоне. То есть все натуральное, без каких-либо там консервантов, добавок. И второе обычно это крупа, либо макароны, и, там кусочек мяса какого-то, либо подлива с мясом. Ну, хлебушек, вилка, ложка. Ну, само собой, не без этого. до сих пор в голове это все не укладываю. Подруга позвонила утром рано. Куда ехать в таком возрасте? Мне на самом деле очень много лет. Ну вот я первый раз пришла за обед, потому что я пенсионер и как бы такое тяжелое у нас у всех сегодня положение, вы сами знаете. Куда он сейчас лезет, зачем он убивает детей? даже в голове у меня даже в голове не может вообще уместиться, чтобы тот народ напал на, на что, на Украину, нас кормят, э, дают там, когда, ну какие-то там эти, это, э, ну просто я говорю, ведь я лично от себя говорю, ведь щирого огромное спасибо, ну просто огромное спасибо, что люди нам уделяют внимание, заботу. Я сама десятка, я не хочу никуда выезжать, у меня тут квартира, я не хочу оставлять родной город. У меня муж не работает, я сижу в декрете на 860 гривен, очень не проживешь сейчас, в данный момент. Поэтому обратилась за помощью сюда. Крупы дают, и продукты, и детское питание ребенку. Потому что ну, нам помогли тут. Нам помогли, нас приняли. Ну, Не хочется тоже сидеть дома, читать новости, потому что от этого еще больше сходишь с ума постоянно находишься в пределе и таким образом отвлекаешься хотя бы от тех событий, которые, в принципе, происходят рядом, происходят дома. И ну, готовили вот именно в Ким Кафе, э, раздавали тут горячие обеды. 100 горячих обедов для нуждающихся людей. Сразу это были одесситы, потом уже ну, много переселенцев приехало ну, с разных точек Украины. Э, продуктовая помощь, собираем все, ну, развозим потом. В принципе, ну, Одесса близко да, к Николаеву, мы тут часто бывали. Это наш так второй, можно сказать, родной дом, но все равно дом есть дом и хочется вернуться.